Акафист святителю Иоанну Златоустому. Возбранный вождю Церкви Христовы, златословесный учителю Иоанне, от юности добродетельми украсився, добре потрудился еси, и за имя Христово гонение претерпев, во изгнании житие скончал еси, сего ради на небесех сугубо прославлен еси, мудрый чина церковного устроителю, тем же и мы умиленье чтим тя зовуще. Радуйся, святителю великий Иоанне Златоусте, ангельский образ нося, во плоти аки бесплотен пожил еси Иоанне, во спасение бо братьи многие труды подъемля, делы добрыми Отца Небесного прославил еси, тем же ти глаголем. Радуйся, церкви православное украшение, радуйся, родителей именитых чадо благословенное, радуйся еще во отрочестве от матери твоя, любовью ко Слову Божию напоенный, радуйся от юности разум Игу Христову покоривый, радуйся Богови усердно послуживый, радуйся вселенная учителю, радуйся христиан всех времен в молитвах наставниче, радуйся жития иноческого в Цареграде обновителю, радуйся готфов и скифов просветителю, радуйся богоукрепленной правды ревнителю, радуйся вшеды в радость Господа твоего, радуйся усердной о нас предстателю, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте, видя Христос родителей твоих секундой анфусы житие чистое, благоволия прославите и тя Иоанне има во утешение дарова, да верние добродетели твоя поминающе превозносят читу праведную тя израстившую, и той ревнующе поют Богови аллилуйя. Разум учением умудривый, сердцем же во благочестии от младости воспитанный, радость и утешение был еси Иоанне матери твоей, егда супруга своего и чери лишися, тем же приносим тебе хвалы сицевыя. Радуйся отроком звездо благонравия, радуйся ангела-хранителя увеселение, радуйся, яко того николи же опечалил еси, радуйся присных любимиче, радуйся во учении приспевавы и тем мудрецы мира сего удививы, радуйся, яко еще ученик сый, Анфимия богохульника посрамил и вразумил еси, радуйся угнетенных слезы горькие в судех узревы, радуйся от творящих беззакония уклонивыся, радуйся пути незлобия спасительного взыскавый, радуйся по успении матери в пустыню заключивыся, радуйся тамо за родители приставлющиеся, Богови усердно моливыся, радуйся, яко ти днесь, со владычицею и святыми ликующе, от земнородных величаются и хвалятся, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте, силы воеже словом и делом Христу работать и стяжал еси Иоанне, аки те заименитый ти притеча в пустыне, там обо постом страсти плотские умертвив, молитвою дух окрелил еси, и, яко воин противу князя власти воздушная, во вся оружие Божие облекался еси, с упованием поя Богу крепкому, аллилуйя. Имея власяницу и пояс у смену чреслях, крестителя Христова ревнителю, были им питался еси Иоанне в пустыне, из нея же яко муж силы исполнишел еси тем же вопием ти. Радуйся воздержанием или и пророку уподобивайся, радуйся нищеты Христовы подражателю, радуйся целомудрием неможения телесе укрепивы, радуйся богомыслием уныние отгнавы, радуйся памятью всеведения Божия сердце непорочно соблюды, радуйся бдением козни бесовские посрамивы,
радуйся искушения, сам победивый, и иные последи, тому жди научивый. Радуйся в делании духовнем, подвизающихся мудрый укрепителю, радуйся друга твоего Феодора, от падения греховного удержавы, радуйся друга твоего епископа Василия, во служении утвердивы, радуйся от мира изгнанным пристанища тихого указателю, радуйся иноческого жития защитниче, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. Бурю искушений новую победил еси Иоанне, в пещере един вселився, болезни же ради из пустыни шед в Антиохию, от святаго Милетия, во диакона поставлен был еси, и по печению о неимущих ревностно предался еси, еже видяще верни, радостно пояху Богови, аллилуйя. Слышав от верных о тебе речи хвалебные, святый Флавиан, по достоянию благодать священства низведе на тебя Иоанне, тем же люди антиохийские веселяхуся, и труды твоя праведно чтуще так у тебя величаху. Радуйся о себе по печенье всякое отверги, радуйся убогим по крови, радуйся теплое сирым прибежищем, радуйся скорбей утолителю, радуйся о людских невежествиях печальниче, радуйся девственного жития, сладкогласный ублажателю, радуйся многие иудеи просветивы, радуйся искавшие спасения, правым учением оглашавы, радуйся житием твоим сего учения непосрамивы, радуйся благочестие светильниче, радуйся апостолам единонравниче, радуйся, яко праведно до десяти жребий пастырского о душах попечения, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте, боготочную кровью от вечной смерти искупленные соблюдая, егда сан священство приял еси Иоанне, дело благовестника трезвяся добре сотворил еси, обличая, запрещая, умоляя, со всяким долготерпением и учением, и поя Богу, аллилуйя. Видя нестроение в ограде, скорбя же о сем, покоя не познал еси Иоанне, неверное бо благовестием оглашал еси, верные же таинстве церковными освящая и тайнам веры уча, достойно стяжал еси имя, золотая уста, слышав от всех сицевая. Радуйся, пастырю добрый, радуйся святым крещением, много чада церкви Христове породивый, радуйся помазанием мира, печать дара Духа Святаго тем даровавый, радуйся святейшие трапезы предстоятелю умиленный, радуйся пищей нетления, чада твоя питавый, радуйся покаянием сердец очистителю, радуйся супружеств о Господе сочетателю, радуйся елея помазанием целителю, радуйся Слово Божие неложный истолкователю, радуйся ересей мощный обличителю, радуйся глубокий кладезю истинного богословия, радуйся, яко притяжал еси паствы сердца, любви к тебе исполненная, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. Проповедник покаяния наипаче явился еси Иоанне, егда люди антиохийстии, царяподобие низверше, гневу того достойно подподоша, Божиим бо милосердием утешая, ко исправлению жития словесы твоими влекал еси вся, вое же сердцем чистым пяти Богу, аллилуйя. Восия Антиохия радостью егда, по словеси твоему, беззаконие своя оплакавши, царево прощение получи, обачи скорби омрачися вскоре с тобою разлучаема, в архиепископа бо царю граду призван был еси Иоанне, тем же тебе вопием. Радуйся, Кисая, скорбми града отеческого поболевый,
радуйся, аки Иеремия, звон раве людское плакавы. Радуйся, аки Иезекииль, беззаконники к обращению призвавы. Радуйся, молния, гордыню низложившая, радуйся, громе, беззаконно жившие устрашивы. Радуйся, корыстолюбие обличителю, радуйся, пагубу тщеславия показавы. Радуйся, студного єлінського многобожия посрамителю, радуйся, смятенных сердец умирителю. Радуйся, споспешниче єпіскопу Флавіану, старцу праведному. Радуйся, сопустиножителі, царські приставники на мілость преклонивый. Радуйся, Іоне, Нінівію спасшему равный. Радуйся, святителю великий Іоанне Златоустем. Хотя церковь цареградскую, аки невесту Христову достойно украсити, во благолепие вся привел еси Иоанне, всенощными бобдении, от сборищ арианских верный отвратил еси, и чин божественной литургии мудре устроил еси, яко благовонное миро источив молитвы, ими же назидающийся о тебе Богови поем «Аллилуйя». Новое знамение милости Божия бысть о тебе, святителю, молитвами бо твоими, вернее всех времен, Богови беседующие, во спасение умудряются, прими обо от нас и цивые хвалы. Радуйся, аки Давид, словесы молитвенными церковь Божию обогативый. Радуйся, аки брат Божий Иаков, чин божественной литургии написавый. Радуйся в том же великому Василию подражавый. Радуйся, Духа Святаго, приятелище, радуйся тобою, бо Дух Святый написа словеса спасительная. Радуйся, яко молитвами твоими от сна восставше Отца благодарим. Радуйся, яко твоими словесы ко сну грядуще от Духа Святаго при грешении оставления просим. Радуйся, яко усты твоими Сына Божия умоляем, да не в суд причастие божественных тайн приемлем. Радуйся, рабе Божий, уничиженные на вечерю Христову глашаяй. Радуйся, проповедниче распятого на кресте за мирские животы спасение. Радуйся, яко в слово Твое, аки в ризы позвощены, тайны веры одеяшася. Радуйся, песнотворче и вития дивный. Радуйся, святителю великий Иоанне Златоусте. Странник вою доли земней был смирения, воздержания и чистоты образ показал еси Иоанне. Житием во царствующем граде, там обо обители иноческие обновил и создал еси, и уставы жития монашеского дал еси девам непорочным, от них же акифимям благовонный, вознесеся Богови песнь великая, аллилуйя. Всею душею Христове работая, человеком угождать и не восхотел еси Иоанне, именитым бо вечери устроять и пристав, убогим трапезы умножил еси, странноприимницы же и безмездные врачебницы недужным создав, научил еси петь и тебе. Радуйся, Николая, святителя Мирликийского соревнователю, радуйся, стяжавый, смирением высокая, радуйся, приобретый, нищетою богатая, радуйся, сими добродетельми, иноком образ бывый, радуйся, гладных питателю, радуйся, аки Авраам, странные приймавый, радуйся, бесприютных сирот приятелище, радуйся, беспомощных старцев и старец попечителю, радуйся, избытки своя неимущим расточивый, радуйся, яко коему ждо в горестях, аки ангел-утешитель являлся еси, радуйся, руки богатых, на благодеяние отверзавый, радуйся, яко о глубине милосердия твоего, Мати Божия возрадовася, радуйся, святителю великий Иоанне Златоусте. Всяк язык спасти хотя,
проповедники Евангелия ко скіфам, правцем нашим послав єсі Іоанні із Константина Града, в нем же храм во имя апостола Павла создав єсі Готфом, дайте ересь Ариево отвергше, православными усты поют Богови Аллилуйя. Вети православие к неверным послал, к церквам верных во сиисущим сам подвигался еси Иоанне, и ты посещая, нерадивые обличая, усердное же похваляя, вся смотрительне устроил еси, тем же тя славим. Радуйся, православие светило, радуйся, пастырю добрый, о заблудших овцах попекися. Радуйся, яко в земли скифстей днесь имя Твое прославляется. Радуйся, яко во имя Твое в церкви Божие зде воздвизаются. Радуйся, служение апостольского причастниче. Радуйся, пословеси апостола Петра, стадо Божие пасы. Радуйся не нуждею, но волею и по Бозе сие посещавы. Радуйся мздоимства тверды искоренителю. Радуйся правил церковных, нелицеприятный блюстителю. Радуйся ленивые рабы праведно изгнавы. Радуйся якого благое трудившиеся, от тебе похвалишася и укрепишася. Радуйся церкви испытанный управителю. Радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. Спасению паствы твоей служите не пристал еси Иоанне. От Осии в Царьград возвратився. Их даже царицы и именитых звонравное житие обличать и без боязни не начал еси. Скорби многие приял еси. Тобою бо обличаем ии. Не могуще аби яви заградити праведная уста твоя, тайно ковы деяху, воеже погубите тя, чисте Богови взывающе Аллилуйя. Стена невинного нимым иноком явился еси Иоанне, сего ради яви обнажися злоба велия, юже вразина тя имеяху, листивый бо Феофил, со царицею нечестиво на соборище оболга и низложитя, не помянув трудов твоих во благо отечествия, мы же сия благодарне воспоминаем глаголюще. Радуйся дивную любовь ко отечеству земному показавы, радуйся Царяграда от варварского нашествия освободителю, радуйся Гаїни, грозного вождя готфского укротителю, радуйся милости древних, церкви царьми дарованных охранителю, радуйся Евтропию властному, убежище церковное от яти не попускавы, радуйся последи всем убежищи, того жде Евтропия гонима спасы, радуйся ограждения ради нитрийских иноков, неправды соборища беззаконного кротце претерпевы, радуйся, яко слово Писания, любы долго терпит, на тебе оправдася, радуйся, ополчатися за тя присным воспретивы, радуйся меча противу врагов неподъемы, радуйся властем повинувайся, и сего ради волею в руки воинов ночью предавайся. Радуйся из отечествия правды ради изгнанный, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. Пением радостным изменися вскоре плач паствы твоя, добли страдальче, во изгнание бовлекому ти, внезапу гром возгреме, молния возблеста, и ветром шумящим земля поколебася, я же видящий, трепещущий, царица раскаяся и честь не тя возврати, смиренно вопиющий Богу Аллилуйя. Светлую православие свящу, сугубо царица возненавидя тя вскоре, егда обличил я сию, подобие свое близ храма поставльшую, сего ради вторицею осужденный, в кукузе весь и дальний малий заточен был еси Иоанне,
прийми убо от нас і це вияхвали. Радуйся по словісі Ієреміну, от юності ярем Божий под'єми. Радуйся по глаголу Христову, руку ділення на рало духовної возложивий. Радуйся до конца, вспять не отвративися. Радуйся противу царицы звонравные возгремевы. Радуйся тою, аки креститель и родиадою возненавиденный. Радуйся от убийц, незримо ангелом спасенный. Радуйся в дому твоем, любовью паствы твоей охранимый. Радуйся клевретми неправедных судей уничиженный. Радуйся в заточении со смирением безропотно шедый. Радуйся верными оплаканный, радуйся за Господа распятого изъязвленный и заушенный, радуйся, яко мученицы со предтечею, на небесех о терпении твоем ликоваху, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. Благодать Божия и во изгнании соблюдаше тя Иоанне, там обо аки Павел святый во узах, Финикианам и персам Евангелие возвещал еси, посланьми верные утешая, и так упасла еси церковь даже до дне, вон же золотая уста твоя изрекоша словеса последняя, слава Богу за вся. Душа же твоя на небеса принесена бысть святыми ангелы, победне вопиющими, аллилуйя. Поюще радостно вернее принесоша святые мощи твоя Иоанне в Царьград, отнюдо же слава твоя пройде до последних земли и обыде всю вселенную, учащи всех петь о тебе сице. Радуйся страннище в Отечестве небесное вшеды, радуйся всех церквей молитвами напутствованный, радуйся на пути в Пифиунт дальний, в команиях течения скончавый. Радуйся, яко кончину ти предрече священномученик Василиск. Радуйся от сего услышавый, братья, за утро купно обрящимся. Радуйся святых тайн приятием, к восхождению в рай укрепивайся. Радуйся, яко душа твоя, от много трудного телесе тихо разлучися. Радуйся, яко тление, не прикоснуся костям твоим. Радуйся, яко на сих, во храмих жертва бескровная днесь возносится. Радуйся небесных высот обитателю, светом невечерним осиянный. Радуйся, яко со святыми Василием Великим и Григорием Богословом явлься, восхвалять и тя купно со оними вся научил еси. Радуйся, слава Церкви Вселенская, радуйся, святителю великий Иоанне Златоусте. О святителю великий Иоанне Златоусте, призри с небесных высот наны, долу повержены я, и прием сие от любви нашей, приносимое ти хваление. Умоли Господа Бога, да излиет наны благодать свою, немощная врачующую, сущее во православии укрепит, отпадшее же от церкви, паки в лоно то я приведет, благоутробием своим оскудевающее восполняя, и всех сподобит с тобою и всеми святыми, петь ему вовеки, аллилуйя. О святителю великий Иоанне Златоусте, призри с небесных высот наны, долу повержены я, и прием сие, от любви нашей приносимое ти хваление, умоли Господа Бога, да излиет наны благодать свою, немощная врачующую, сущий во православии укрепит, отпадшее же от церкви, паки в лоно то я приведет, благоутробием своим оскудевающее восполняя, и всех сподобит с тобою и всеми святыми петь ему вовеки, аллилуйя. О святителю великий Иоанне Златоусте, призри с небесных высот наны, долу повержены я, и прием сие от любви нашей приносимое ти хваление, умоли Господа Бога, да излиет наны благодать свою, немощная врачующую,
сущие во православии укрепит, отпадшие же от церкви паки в лоно тая приведет, благоутробием своим оскудевающее восполняя, и всех сподобит с тобою и всеми святыми, пейте ему вовеки, аллилуйя. Ангельский образ нося во плоти, аки бесплотен пожил еси Иоанне, во спасение бо братьи многие труды подъемля, делы добрыми Отца Небесного прославил еси тем же ти глаголем. Радуйся церкви православные украшение, радуйся родителей именитых чадо благословенное, радуйся еще во отрочестве от матери твоя любовью ко Слову Божию напоенный, радуйся от юности разум Иго Христову покоривый, радуйся Богови усердно послуживый, радуйся вселенная учителю, радуйся христиан всех времен в молитвах наставниче, радуйся жития иноческого в Цареграде обновителю, радуйся готфов и скифов просветителю, радуйся богоукрепленный правды ревнителю, радуйся вшедый в радость Господа твоего, радуйся усердный о нас предстателю, радуйся святителю великий Иоанне Златоусте, возбранный вождю церкви Христовы, златословесный учителю Иоанне, от юности добродетельми украсився, добре потрудился еси, и за имя Христово гонение претерпев, во изгнании житие скончал еси, сего ради на небесех сугубо прославлен еси, мудрый чина церковного устроителю, тем же и мы умиленье чтим тя зовуще. Радуйся святителю великий Иоанне Златоусте. О, святителю великий Иоанне Златоусте, многое и различное дарование от Господа приял еси, и яко раб благий и верный, вся данные тебе таланты добре умножил еси, сего ради воистину вселенский учитель был еси, яко всяк возраст и всяко звание от тебе получается, ты еси отроком послушание образ, юным целомудрие светило, мужем трудолюбие наставник, старым незлобие учитель, иноком воздержание правило, молящимся вождь от Бога вдохновенный, мудрости ищущим ума просветитель, витием доброглаголевым слово живаго источник неисчерпаемый, благотворящим милосердие звезда, начальствующим правление мудрого образ, правды ревнителем дерзновение вдохновитель, правды ради гонимым терпение наставник, всем вся был еси, да всяко некие спасеши, над всеми же сими стяжал еси любовь, я же есть соусовершенство, и тою яко силою божественную, вся дарование во едином лице твоем воедино совокупил еси, и тую жде любовь, разделенная примиряющую, в толковании словес апостольских всем верным проповедал еси. Мы же грешние, по единому киждо свое дарование имуще, единение духа в союзе мира неима мы, бываем тщеславни, друг друга раздражающие, друг другу завидящие, сего ради дарования наша разделенная, не в мир и спасение, но во вражду и осуждение нам являются, тем же к Тебе, Святителю Божий, припадаем, раздором обуреваемый и в сокрушении сердца просим, молитвами Твоими, отжени от сердец наших всяку гордость и зависть нас разделяющая, да во многих удях едино тело церковное будет, да по словеси Твоему молитвенному возлюбим друг друга и единомыслием исповемы Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосущную, нераздельную, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О святителю великий Иоанне Златоусте, многое различное дарование от Господа приял еси, и яко раб благий и верный,
вся данные тебе таланты добре умножил еси. Сего ради воистину вселенский учитель был еси, яко всяк возраст и всяко звание тебе получается. Мы же грешни, по единому киждо свое дарование имуще, единение духа в союзе мира не има мы, но бываем тщеславни, друг друга раздражающие, друг другу завидящие. Сего ради дарование наше разделенное не в мир и спасение, но во вражду и осуждение нам являются. Тем же к Тебе, Святителю Божий, припадаем, раздором обуреваеми, и в сокрушении сердца просим, молитвами Твоими отжени от сердец наших всякую злобу, недоброжелательство, гордость и зависть, нас разделяющая, да во многих удях едино тело церковное невозбранно прибудем, да по словеси Твоему молитвенному возлюбим друг друга, и единомыслием исповемы Отца и Сына и Святого Духа, Троицу единосущную и нераздельную, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Уст Твоих, якоже светлость огня, воссиявши благодать, вселенную просвети, не сребролюбие мирови сокровища снизка, высоту нам смиренно мудрее показа, но Твоими словеси наказуя, Отче Иоанне Златоусте, моли слово Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От небес приял еси божественную благодать, и Твоими устнами вся учиши, поклонятися в Троице единому Богу, Иоанне Златоусте всеблаженне преподобне, достойно хвалим Тя, еси бо наставник, яко божественное являя. Возвеселися таинственно честная церковь, возвращением честных Твоих мощей, и сия, сокрывши, яко злато многоценное, поющим Тя неоскудно подавает молитвами Твоими исцеление и благодать, Иоанне Златоусте. Величаем, величаем Тя, Святителю Отче Иоанне Златоусте, и чтим святую память Твою, Ты бо молишь о нас, Христа Бога нашего.